Короче, сейчас завожу и слушаем стук в двигателе. Слышно было с такой, с амплитудой. Вот так примерно. То есть не шатуны, не пальцы, но звучит что-то вместе с двигателем и совпадает с оборотами. То есть меняешь обороты, меняется и амплитуда. Полез искать, что это такое на просторах интернета. Но вот сейчас не видно, спряталась она, эта фигня. Короче, смысл в чем? На ремне трещины, видите? Ремень в трещинах. И получается, ремень выкрашился чуть-чуть. То есть образовалась сантиметра, наверное, 2 пустота без вот этих вот, без ручейков. И эта пустота, она стучит вот таким вот звуком. Блин, показать бы ее где-то не видно. Нет, наверное, ушла она под эту, под ролик, под один из роликов ушла, скорее всего. Ну, сейчас проверну, попробую, может появится. Ну-ка. Опять не видать. Где-то она спряталась под одним из роликов. В общем, стучит вот с таким звуком ремень. Стучит вот по амплитуде, похож на кардан. Вот кардан постукивать начинает, если что-то не так. Вот такая же вот амплитуда, вот это вот. Тук-тук-тук-тук-тук. И в кузов отдает примерно так же, достаточно громко. Всю голову сломал, думаю, что за фигня. Оказалась резинка. Чуть движок не разобрал. Такие вот пироги.